Здравствуйте, меня зовут Паша. Кирилл в своем выступлении сказал что-то насчет того, что э, мы похожи на роботов. Вот я недавно встретил дефективного робота. Э, представляете, вот ваш телефон как-нибудь вып вып выплюнет зарядку и скажет, нет, это электроэнергия имеет душу чему я веду? Недавно моя подруга, она стала вегетарианкой. Для нее это было очень жестким, эмоциональным ходом в жизни. Для нее это было как развод с любимым человеком. Отлично, что она проиграла этот развод. Мне досталось пол холодильника отличных мясных детей. Мне очень понравились, я о них заботился до поры до времени. Начались потом какие-то безумия. Она звонила мне в 3 часа ночи, говорила, «Слушай, а как там мое мясо?» Все хорошо чувствует? Ну, не важно, передай, что я его ненавижу. И скажи ему, что с браком я себя чувствую намного лучше. Она лучше заботится о моем теле. Знаете, ну и доходило совсем до безумия. Она стояла на кухне, нюхала прихватку. Вы нюхали когда-нибудь свитер после расставания? Точно так же. Но все еще пахнет вин. потом взгляды становятся твердыми, устойчивыми, она говорит, мясо во мне больше никогда не окажется. Не, ну кроме очевидного. Кроме очевидного, у тебя что, почки там из опилок, да, у тебя травяное сердце. Не, ну и понятно, язык Валеры с выпускного тоже не сельдерей. Да, и хрен как бы не морковный, тоже понятно. Но они в этом отрицании, они очень похожи на феминисток, раз уж мы дотронулись тему мужчин. Феминистки, они сидят на диване, плачут в три часа ночи, поедают пломбир, разбавляют его водкой и смотрят Бриджит Джонс. Такие, ну эти не смотрят Бриджит Джонс, вообще романтических комедий, они смотрят с придыханием, кулинарные поединки. Смотрят и, ну давай, ну, помашь еще немножко эту свининку маслом. А потом выкинь, выкинь, забудь, забудь. Тебе ничего не получится. Но они идут на уловки, они говорят, попробуй этот вегетарианский хонг Он по вкусу, честно, почти такой же. Я не отличил разницу. Я пробую, и херня это. Очень вкусно. Приготовлено с воспоминаниями из ванили с выпускного. Ну, я... Давай в трено, и все будет в точку. Это еще что, но когда их собирается больше, чем одна, то есть двое, э, они начинают промывать тебе мозг. Они считают своим долгом промыть тебе мозг. Кажется, что у них такой сетевой маркетинг. Промой мозг прям мясоедом, ты получишь три года дополнительной жизни, и, может быть, 15 девственных, как нравится. А наступает такой вопрос, раз это сетевой маркетинг, то, может быть, есть какой-то главный вегетарианец, Страшная же вещь, это помесь истеричной женщины и тибетского монаха. Он сидит и смотрит на все как на удобрение для редиски, то есть как на дерьмо. И говорит, вот знаешь ты, знаешь ты, все мы коровки, птички, люди, мы все одна большая семья. А ты дерьмо. Они даже вот это презрение вегетарианское, это страшная вещь. Они комаров ненавидят не только за зуд и покраснение, они презирают за диету, совершенно неправильную и неприсущую. Но иногда они начинают молчать. Это классно. Они молчат чаще всего только, когда жуют. Не, ну конечно, кто-то этому правилу не следовал, но быстро получил премию Дарвина, там, скончался в черном ящике но они, мне кажется, жуют не потому, что не калорийная пища и так далее, они ее жуют для того, чтобы не проголодаться, для того, чтобы желудок не стал переваривать самого себя, и тем самым не пришлось его бить за то, что он нарушает такой внутренний орган, их высокоморальную диету. Ну, и они чаще всего ходят на какую-нибудь йогу, они просвещаются, приходят дама с йоги, говорят, знаешь, у меня такой инструктор, такой инструктор, такой классный, такой гибкий. Ну, что ты на меня так смотришь? Не, ну, ну я его не спросил. Ну я не знаю, может ли он у себя отсосать. Они, кроме этого, начинают вести какую-то социальную жизнь подобающую. Они приходят, приносят листовочку. Спасибо мол, лес. Спаси лес, листовочку. Листовочка из бумаги, из дерева сделанная, спасите лес. Не, если я выйду на площадь и буду на асфальте большом писать «Спасите бомжей, пожалуйста». <связывая> Вы знаете, я, может, как-то жесток в вот этом монологе с вегетарианцами. Я хочу сказать, это не я, не. Это, мясо сделало меня жестоким, так что видите, пожалуйста. Спасибо. Спасибо. Thank <laughs> you.